песня будет даже дуэтом для разнообразия. А те, кто с нами давно, те, должно быть, слышали. Это такая достаточно олдовая, вокалоидная песенка. А ее концепт становится еще забавнее, учитывая фэндом в косплее, в котором мы сегодня находимся. Поэтому на эту сцену я приглашаю Бенни. И исполним мы для вас эту прекрасную кошачью жизнь. А субарашики нянцей. Что за милое создание предо мной? Что за чудный облик, что за белоснежный мир? Почему же под серебряной луной вам не прогуляться, милая, со мной? По улицам ночным бродить я рад. Кошачья жизнь дается только раз. Ошейник верный всковывает вас. Я перекрыть его готов сейчас. Уличным котом быть мяу-мяу-мяу. Это значит, аскет рыбы гонять во дворе. А пока вокруг работает народ, подыплю на крыше, ведь работа это не по мне. Кстати, ты же тоже можешь мяу-мяу-мяу. Ведь свободы я представлю себе всех своих друзей. Просто выпрыги из этого окна. Пойдем со мной скорей. Что за легкомысленный бродяга предо мной? Чьи глаза, как пояс, светят мне из тьмы ночной? Ты красноречив, но уж прости меня, дружок, я не так глупа, чтобы удирать с тобой туда. Кошачья жизнь дается только раз, поэтому за мной всегда следят. Ошейник мой литейный хорош, надеюсь я, что ты меня поймешь. Я так элегантно мяу-мяу-мяу. У меня есть бицепсливый ты пуховая постель. Разве что купаться в пене не люблю совсем, но иначе белизну утратит мой чудесный мир. Кстати, я спросить хотела мяу-мяу-мяу. Если ты живешь на улице, кто за тобой следит? И неведомо ведь, может быть, тебя собьют. А может быть и нет. Ты так честен, но ты пойми, я все равно твоего наказства не ценю. Я давно мечтаю, мяу-мяу-мяу, убежать в страну колоды дальних северных морей. Я хочу увидеть темных небеса, как сияет золотистый дымка радужный рассвет. Если бы ты только, мяу-мяу-мяу, согласилась разделить со мной путь и мою жизнь. Но похоже, этому не быть. Все не так уж просто, мяу-мяу-мяу. Образ жизни невозможно мне так просто изменить. Не могу все бросить и снова убежать. У моей хозяйки близких нет, кроме меня. Я договорить хотела, мяу-мяу-мяу. Ты куда бежишь, как крыша? Эй, постой! Только обещай, что завтра вновь придешь. Я буду ждать тебя.